Я приглашаю вас в ислам, истину, которая придает смысл жизни и смерти. Короли, богатые люди и правители, какими бы могущественными они ни были, все ушли. Ученые, мыслители и великие умы, несмотря на свои знания, не смогли избежать смерти. Однажды и вам, и мне придется покинуть этот мир. Прежде чем этот момент наступит, осознайте истину. Коран напоминает нам о нашем происхождении. Аллах говорит: неужели они созданы из ничего, или же они сами являются творцами? Или они сотворили небеса и землю? Нет, у них нет уверенности. Сура Ат-Тур 52, 35, 36. Аллах также повелевает: «И обратитесь к вашему Господу с покаянием, и покоритесь Ему, пока к вам не пришло наказание, ибо тогда вам не будет помощи. Следуйте наилучшему из того, что ниспослано вам от вашего Господа, пока наказание не пришло к вам внезапно, когда вы не будете этого ожидать». Сура Зумар 39, 54, 50. Размышляйте об этом и ищите истину, пока не стало слишком поздно.